Я слежу за этим делом с самого начала, и с самого начала понимал, что два человека, их вина подпишется мне В отношении революции, когда я прочитал этот бюро когда прочитал вывод известного правоведа Николая Хавроника, он профессор, доктор наук и автор комментариев к новому я совершенно убежден в том, что я не виновен. Хочу попытаться сегодня взять его на полуки. Буду надеяться, что услышит эти аргументы и, и прекратит э, на самом деле это издевательство держать под стражей невиновного человека. И меня в этой истории еще очень, знаете, пугает то, что как бы вот его назначили быть террористом. Ну, не террористом, пособник. Только потому, что с самого начала сказали, что исчез. И уже эта машина едет и никого не освобождает. И уже трудно очень выбраться из-под нее. В прошлом году в стране было 0,17 ну, оправдательных приговоров. Это безумно мало. Даже наш президент сказал, что должно быть процентов 15. А у нас 0,17. Ну, ну вот, поэтому, я Если прилагаю усилия для того, чтобы он был, э, э, как минимум сейчас ему изменили э, меру посещения, выдали на поруки. Ну и э, я думаю, что нужно стараться повлиять на то, чтобы было ему Если вам откажут, ваши действия последующие скажите. Следующие действия такие же, как я и планировал. Я дальше буду информацию в этом деле распространять и в стране и за ее пределами. Буду добиваться того, чтобы было признано, что дело не готово в ходе судебного следствия, адвокатом там по полоса, наверное, ходатайство об изменении меры, э, мере пресечения, заключения по страже, наличное получительство захара Еге и Уи. Суд выяснил не участников процесса, адвокатам адвокатом Павлосян Садатасе считает, что ходатайство адвоката Павлосян удовлетворение не подлежит, ввиду того, что мера пресечения избранного в отношении подсудимого Ева, в виде заключения по страже избрана верно, поскольку Еве придержано обвинение совершения совершении преступления и на мера пресечения, по мнению суда, не обеспечит надлежащего исполнения к сожалению, суд отказался у ходатайства адвоката и наших с, с Орисом. Меня удивило, что суд даже захотел нас выслушать, поэтому я э, как бы ожидал, что решение будет таким. Э, Нужно сказать, что это первый раз в моей практике. Я неоднократно обращался за поручительством, И всякий раз суд. Э, э, я старался выяснить, почему я это делаю, почему я заслуживаю доверия, почему я считаю, что человека, которым, за которого я поручаюсь, будет обеспечивать все, что должен обеспечить, будет являться первым вызовом в суд, и так далее. В этот раз не произошло такого. И... Это говорит о том, что решение, по-видимому, было заранее предопределено. Хотя должен сказать, что каждый такой отказ – это еще больше клин в будущее решение Европейского суда в нарушении пятой статьи Европейской конвенции. Потому что э, статья 5 Европейской конвенции, она э, предполагает уже на стадии избрания или замены меры пресечения изучение вопросов об, об основанном подозрении в том, что лицо совершило преступление. Старого пока этого не предусматривает, а нового пока это предусматривает. Ну, этот процесс слушается по старому УПК, мера посещения избиралась по старому УПК. И э, поэтому нарушение пятой статьи здесь, оно, так сказать, является уже классическим для нашего государства, к сожалению. И в данном случае оно особенно грубое, на мой взгляд, потому что в обосновании подозрения о совершении преступления вообще ничего нельзя положить в случае его. Все известные юристы-специалисты, которые были ознакомлены с обвинительным заключением, просто поражены, как можно человека обвинять при наличии, точнее говоря, при полном отсутствии каких-либо доказательств совершения преступления. Я думаю, что в этом деле еще будут много писать и говорить. И в нашей стране, и за этого.